А как там поется? А как там поется? Ты как поется? Нет, я не слышал. Так спой мне. Ты все перепутал, Богдан. Поется там. Полмира обошел. С бородой не нашел. Мама, да, хороший мама. А как там поется? Включи песню про мужчину с бородой. И папа знает, какие там слова. Нет, так ты же знаешь, какие слова. Так скажи, какие. Нет. Вот там поется так. Полмира обошел. Бороду не нашел. Богдан без бороды. Папа! Что? Мама, а найди песню. Про мужчину с бородой. Мы сейчас ничего искать не будем. А видишь немножечко памятник? Да, поэтому ты все перепутал, Богдан. А чего тут? Давай. Ну что? Ты, в общем, все перепутал, Богдан, поэтому не надо свистеть. Не надо свистеть. Так, не... Это за то, что... То ты неправильно стоит про мужчину с бородой. А как правильно? Я же спрашиваю как. Скажи мне, потому что я не знаю. Ты, наверное, перепутал все. Ты такой, я сижу с бородой. Твой папа сиди, а ты меня искал. Больно я обошел. Теперь у нас с тобой все будет хорошо. Вот это похоже уже. Вот, наверное. Все-таки я перепутал, да? А дальше как? Больше никак дальше. Как это больше никак дальше? Это конец песенки. Здрасте, ты один куплет спел, а там несколько куплетов. Там поется не «а», а «о-о-о». «А-а-а» там поется. Нет, ну-ка еще раз, по-моему, «о-о-о». Нет, «а-а-а». Ну, когда сказал «а», значит «а». Нет, «о-о-о» там поется. Нет, не поется. А как? «А-а-а». А дальше? А дальше? А ты такой красивый с бородой. В твоей попали сети. А ты меня не искай, понял я обошой. Читай у нас с тобой, все будет хорошо. Все-таки Да, ну, наверное, ты прав все-таки. Тогда этот самый, знаешь, как поется песня Пугачевой про корабли-самолеты? Нет, не помню, как песня про счастье поется. Не помнишь, как про счастье песня поется? Зато я знаю, как. Счастье, оно что ёжик. Нет? Нет. А как? А знаю, все еще. А да, знаешь, и ничего еще не будет. Вот так она. А знаешь, все еще будет. И счастье, оно как ёжик. Упустишь, он убежит. Так? Нет, упустишь и не поймаешь. И он упустишь. Тогда упустишь. Давай не свисти, давай петь тогда. Ты что-то перепутал, Богдан. Что оно, даже птица, упустишь и не поймаешь. А в клетке ему-то отмыться. Что за этим годится? Чудность, понимаешь? Вот так. Поется. Ну так нормально. А в начале какие слова? Ты не сначала пел, ты что-то перепутал все-таки, я тебе хочу сказать. Что-то ты перепутал, Богдан. Почему ты перепутай? Потому что, знаешь, все еще не будет. Оно так, по-моему, начинается, нет? Знаешь. Все будет. Знаешь, все еще будет. И ёжики нас. Южный ветер. Шепотует. Знаешь, всё ещё будет. Южный ветер шепотует. И ещё весну накайдут. Память перестанет. Память перестанет.
Как эта память перелистает? Это как, Богдан? Это что он с памятью-то делать должен? Ветер. Оставит, еще будет. Эти весла падут. Еще весну накольдует. И память перелистает. Встретится нас и стать. Встретится нас и стать. Еще да и на свете. Обувь твои звук. В эту сторону даже птица упустишь. Я не пойму лес, а в клетке ему тонется. Тоже ведь не годится. Тут начнем, понимаешь? Я его не запью, ты заясно. Я его не запью, ты заясно. Я его не... Осна. Я его осна. Крылья не искалечу. Улетаешь, лети, пожалуйста. Улетаешь, лети, пожалуйста. Улетаешь, лети, пожалуйста. Знать, как опасно встречу. Вот так. Вот так? Но ты точно перепутал, там песня поется про ежика. Знаешь, оно как ежик. Упустишь и не поймаешь. Вот так он поется, про ежика. А ты поешь про воробья какого-то. Еще скажи, что не так. Не так, папа. А как? А как? Я застыл, как надо. Ты спел про ежика, а надо не про ежика. Но есть что? Пап. Что? Папа. Что? Песню про счастье. Итак, народный артист Погорелого театра Советского Союза Богдан Романчук споет песню про счастье ежиков. Знаешь, все еще будет. Если дети в лицо подует. И еще весну накольдует. И память перестает, встретится нас и стать, встретится нас и стать. Еще дня на свете губы твои сбудят. Сети сторону даже птица упустишь, и не поймаешь, а в клетке я мутаница, тоже ведь не годится. Тут начнем, понимаешь? Я его не запью, ты заясно. Я его не запью, ты заясно. Я его не запью, ты заясно. И я не скалечу. Дальше сети, пожалуйста. Улетаешь, лети, пожалуйста, улетаешь, лети, пожалуйста. Знать, как опять на встречу. Я все. Молодец! Аплодисменты бурные народному артисту Погорелого театра Романчику Богдану. Ура! Ну теперь-то ты можешь заняться делом? Как-то у тебя все вовремя это идет.